Ты пишешь мне в печали и тревоге, что расстояния очень далеки, что стали слишком коротки и строги исписанные наскоро листки, что дни пусты, а ночи очень глухи, и по ночам раздумьям нет конца, что, вероятно, в камень от разлуки мужские превращаются сердца. Любимая, ты помнишь об Урале, о синих далях, о весенних днях, о том, как мы когда-то любовались цветами, выросшими на камнях. У них от зноя огрубели стебли, перевелись в колючие жгуты, но венчики пахучие колебля цвели все лето, нежные цветы. Когда бы сердце впрямь окаменело среди боев без края и числа, моя любовь, которой нет предела, цветами бы на камне расцвела.